Трішки прилипли п'ятеринарні джині стекла від фар на скотч Так, пацани, приїхали ми в Івано-Франківськ Диски БМВ Газуй, мій, зараз стягнеш Дорог, новий день Взяли в гаражі лінзу як заразок Зараз будем лампочки під Цю лінзу і робити лавився нормальний що вночі їдеш ще що з фарами що без світло дуже погане зараз зробимо буде поярче відкриваємо з проти отуманки на бачиш? просто вакшу лін за видно, прямо в пилі А у вас только такой вариант лампочек, аж первый? А оно так и будет бульвейка светить? Не, может вот я какие-то... Я... Чтобы я скоровейше щами была, или что у ну, меня да. Да? Ну, а какой да? у вас вообще ну, выборы, зараз... чтобы по грошам было? Это просто специально укровление. Мы можем попробовать 72 дерева. Это щами такие. Давайте ваши. Давайте наши. Да. Будем впихать туда. Сразу, ну, он не повысили. Ну, давай, это такие. Ого, сварка. Супер. 1450 на ревензин. Лампочки плюс герметик. Купленный. Next on. Так, черный мак мой будет правильно? А на карту у вас можно скинуть? Можно. Щет а, дзинь минус 100 рублей, плюс баллончик краски черной матовой. Проводимся, все, едем сейчас. Гараж. <laughs> так, заехал уже в гараж. Сейчас снимаем наши фары. И будем проводить тюнинг. Мы тут вот пылы. Линзы такие будем ставить. Герметик, краска и сами лампы. Вот такие звезды. 270 ваттни. Мои будут чиновцы. Так, берем чемодан. Одна штука. Оп. Оп. Так, дивись. Головка на десять. головку на десять. Так. Один, два, три. Так, от різниця. Сток фара плюс линза наша. Вот она. Бомба. Так, разобрал уже повністю фары. Сейчас будем чухать, красить. Покажем, что там будем. брат. Совсем не важно какой под жопой аппарат. Маємо, что маємо, имеем, что имеем. Главное, что тормозит и едет, и у нас? Сняли мы туманку, яка була изолента замотана, а її уже гайка іменно помню. Сейчас надо поехать в магазин, купить новую туманку. Нет. А фар не другой машины с собой не мая. Только прилипли стекла от фар на скотч и едем так. Поворотник есть, значит ничего не нарушаем. Та, бомба, Банку. Была у нас более полноценный видон, сейчас вообще бомба, ракета, петарда. летаем назад в гараж. Эта банка будет хорошо светить. Ничего страшного. Знаете, как я в руки уходит На чего находит Ланас людей? Тюнинг. Как говорит наш сосед по горожу, Ланос, легенда таксистов, таксонки. Тачечка твоя должна быть, брат, ухожена, вымыта, занижена и затюнингована. Ну хотя Должна быть Что, народ, как так у нас получилось? Помыли уже машины. Мазу стоит. У нас вот такая финалочка. Так, пацаны, приехали мы в Ивано-Франкиск. Привезли з чернівців, резину і все. 17 тапки на ауді будуть стоять. чин чинь Давай покажемо диски. Зараз Химчистку сделали. Бомба. Покажи диски. Покажемо диски людям. Ось вот такі вот. диски BMW. В-20. 17 тапки.

Ох, бля! Красиво! Красиво, да. Их багажник. Все равно на серой машине прикольно девица. Да нет, это. Я набрался смелости И пришел к бате Слышь, бать, хочу Ауди опять Хочу летать по городу Хочу банды гонять Хочу, чтобы меня любили все телочки. Хочу крутой бригит хочу... У нас тут немного Офроуда А ну, ты у меня бампер Бампер на месте Пороги левее, на левее левее, левее левее, да, на горку заезжай А куда мы будем дальше вот сюда. я хочу на обрыве просто Давай, нахуй, влево. Давай, нахуй. Давай, Давай, нахуй. Давай, сюда, сюда, да. Проходишь. Да нет, давай сзади все будешь весь в болоте. Та, тихо, тихо. Да. Давай! Выезжай! Ауди! <laughs> Топ за свои деньги! Николай решил испытать БМВ полтора Давай, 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 давай. Надо О, oh, куда oh. ты хочешь? we <laughs>